Всем привет, с вами Света. Сегодня мы будем делать у меня скин Roblox. Сначала выбираем прическу, мою прическу. Блин, это, конечно, красивый скин, но ничего. И переживем. Так, переживем. И без него. Голову мы тоже покрасим в тот же цвет кожи. Мы ее все равно потом снимем. Давайте обычную возьмем нашу. Вот. Это займет некоторое время. Но мы уже почти все сняли. Ой, нет. Это уже там у нас пошло. Дальше другое. Вот, снимаем кофту. Что у нас там? Штаны снимаем, все. Вот пока наш скин вот такой. Я вчера скин свой переделала. И сегодня уже переделываю еще раз. Ну, потому что мне он не нравится. Мне не хватает чего-то. Давайте возьмем себе такие штаны, такой комбез. Вот такой, да. Че он не грузит? Что-то не грузит он. Вот, да, его берем. Мне очень нравится, что это штанишки и кофточка вместе. Сейчас берем принт. Лайфхак от Светы Чпюк. Какой-нибудь принт возьмем. Ищем красивый принт. Так, по Наруто я... Ты чё? Он 60 рубуксов, он платный. Их. Ищем принт. О, рамен. Прикольно. Чтоб найти-то такое. Ой. Это можно? Не. Лучше было про рамен. Рамен лучше. Рамен где он? Вот он. Его оденем. И... Сорян за... Это просто я немножко болею, как я и говорила. Вот. У нас будет каким-то, не знаю, комбинезончиком, что ли, это все прикрыть. Давайте отнем самый верх. Здесь комбинезончики. Институт комбеза есть. Так, это верх. Нет, тут нету никаких комбинезонов. Мы можем, конечно, толстовку какую-нибудь сделать. Взять, чего бы нам и нет. Такую голубую кофточку. Вот даже красиво. Не говорите, что это для мальчиков толстовка. Это, кажется, это и для девочек. Вот, например, вот эту вот штуку, которую сейчас покажу, выйду и покажу. Вот, например, какую толстовку, кофту, вот эту вот, носят и девочки, и мальчики. У меня такой аккаунт есть, и вот, я ее носила. Так, что будем делать с прической? Так, аксессуары нам пока не нужны, нам нужна прическа. И, кстати, лицо. Давайте сделаем такое обычное лицо. В принципе, мне нравится. Главное, что мне нравится. И какие-нибудь волосы. Давайте эти примерим.
О, прекрасный шедевр. Так, такие? Нет, нам не подойдут такие. Прикольно, но не знаю. А мы обычно... Да, ну, тоже прикольно. О, вот, красота. Такие прикольно можно добавить. Ой, это приплюснутые вот эти вот самый раз. И сейчас добавим, скорее всего, аксессуарчиков. Чего бы нам добавить какие-нибудь аксессуарчики? Можно кепочку. Не, что вот эту вот штуку. Не знаю, пока что. Нет, точно вот эту хочу, вот эту хочу, вот эту. Вот. Пусть это будет. Вот. Давай, загружайся, пожалуйста. Вот, да. Берем эту кепочку. И итог у нас получился очень красивый скин. Как вам? Мне, если честно, очень зашло. Особенно с этой прической личико очень хорошо сочетается. И мне нравится, как я сделала верхнюю вот это вот костюмчик прикольный, как я его обыграла с кофточкой, с принтом. И я думаю, у меня, короче, будем тестить в Tower Hell. Вот как раз у меня подружка играет в Tower Hell. Пойдемте потестим скин. Это очень долгое видео. Ага. Ну, чтобы все дольше смотрели. И я очень редко снимаю на канал. Так, убираем звук сразу. Ну не прогрузилась. Нечестно, у меня кофта не прогрузилась. Блин, ну придется так ходить. Ладно. Ничего не прогрузилось, блин. Как так-то? Обидно. Ну да ладно. Как туда залезть? Набаш. Я поставила 4 из 10, потому что реально он не прогружается полностью. Это очень меня бесит. У меня в прошлый раз не прогрузилась моя одежда, а моя одежда не прогрузилась. Почему? Так, отдалим. Немножко отдалим. Я тавер плохо прохожу. Ужас. Ужас. Мы будем проходить тавер, ребят. Короче, поставлю себе задачу, будем проходить тавер. Проходим тавер с скином. Хочет донат, пиши я. Давайте я. Я хочу. О, прошли, мы красавым. Что могу сказать? У меня нет, блин, ты девочки пишут, то что... Напишем, кого как, чему как. Хорошо. Ай, вот это поворот.